Сова где? Вот сова. Вот сова. Где у нее глазки? Вот глазки у совы. Это носик. И у тебя глазки. А носик где у Ангелины? Носик. Носик. Вот носик, правильно. Это у мамы носик, да. У тебя носик. У мамы носик. Твой носик. А ушки где у Ангелины? Вот ушки, правильно. А у мамы где ушки? Вот у мамы ушки. И у тебя ушки, да. Да, вот они. Кто там завалился у нас игрушками? Ангелина. Доброе утро всем, ребята. Мы опять сидим дома. Сегодня у меня Ангелина вообще проснулась без 15:06. Такого еще, конечно, не было. Она все раньше и раньше просыпается. Куда пошла? Там уже сейчас упадешь. У нее уже соплей, конечно, меньше. И я думаю, что, наверное, завтра, послезавтра мы начнем все-таки выходить на улицу. А у меня, видите, как шторы тут закручены. Это тут краники от батареи. И когда дети прыгают на диване, особенно Ангелина, чтобы она не стукнулась об них. Ходить мы не хотим, а вот зато вот лазать, это с удовольствием. Ну давай, залезай. Сейчас любимое место у Ангелины. Ух ты! Ты что там нашла? Сенину бутылку с водой? Святое дело. Как это так? Из Сениной бутылочки-то не попить. Ты спать будешь? Да, ну давай спи. Я тоже спать тогда лягу, если ты ляжешь. Тебе одеялком укрыть? Да. Давай. Ты где спряталась? Эй, хулигана. Я, наверное, первую неделю, когда они вдвоем будут в садик ходить, я буду только спать. Спать, спать, спать. Отвела в садик, легла спать. Так. Не, вот эту желтенькую. Вот, молодец. Да, получилось. Где у тебя еще? Половину потеряли, да, уже? Что ты там нашла? Машина. Большая машина. Ну, когда сюда. Ну-ка, если мама попробует. О! Ох как! А скажи, а я-то не прыгаю, да? Мама прыгает, а я не прыгаю. Что только не придумаешь, чтобы лялечка не плакала. Прыг, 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 киско. Ой! Оп, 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 папа. Фу! Устали? Устали, устали, устали? Барабанщица. Это? Она у меня уже проснулась, она сегодня у меня поспала 2 часа, даже с лишним.
Я успела поработать и полчасика тоже полежала. Когда я днем полежу, голова прям чугунная становится. Я понимаю детей, почему они у меня просыпаются после дневного сна, всегда капризничают. Давай. Ну, крути. Деда Не-не-не, ну туда смотрим, что деда вот. делает. Вот. Давай. Вот, Ну, смотрим. давай, крути. Ну, давай. Ну. Никак. Вот так вот. Вот как выглядит. Видишь? Ты попробуй. Прокрутилась. Вкусно? Вкусно. Ой, да, Ангелине дайте. Вкусно? Нет. Вкусно. Нет. А Ангелине нравится. Маме? Ай-яй-яй, говорит. Ай-яй-яй. Нормально. Очень-очень вкусно. У меня есть сегодня, вот. Туда накладывай. Давай мы тоже будем смотреть. Что там Сеня? Ой, Только аккуратно. что там Сеня делает? Ну, она только посмотрит, не пихайся. Это ей тоже хочется. Ну, кушай, Ангелина. Тебе понравилась редька? Молодец, Сеня. Ангелина молодец, он редечку кушает. О. Сеня, тебе лекарства делают. И дедушке, Ангелине, чтобы вы не кашляли. Да? Будешь это лекарство пить, кушать? Как это не будет? Здрасте. С Будешь? медом же, это же вкусно будет. Она же вкусная будет. О. Та-дам! Смотрите, Ангелина какую построила. Молодец! Вот Ангелина какую построила. И у Сени тоже классно. На тебе еще твои кубики. Ой, сейчас Ангелина упадет. Сень, ну не надо так вредничать. Так, не надо делать. Ангелина возьмет, тогда это тоже сломает. На Конечно. кран. Сейчас вот так будем строить. Вот. Вот. Молодец. Еще надо? Вот такой вот поставить. Нет. Вот это? Слушайте, тряпочку не взяли, то здесь Аккуратно, сейчас у тебя эту башню упадет. Давай, вытри подбородочек. Бабах! Давай еще раз. На. На нас сейчас обрушите. Тихо, сейчас упадет. Ай-яй-яй, стой! Стоять! Тихонько. И вниз. Землетрясение. Хорошо, Все падает. Землетрясение. ну что-то у них падает. Ку-ку! Нравится тебе там в домике? Да? Давай. Давай. Так, аккуратно, сейчас головой не стукнись. Аккуратно. Вот, молодец. Мама. Спасибо, Сеня. Наш перекус вечерний яблоко. Спасибо, Ангелина. Как вкусно. Да нет, нормально. Пока-пока скажем, ребятки? Вон туда. Пока-пока. Ну. Все, тихо. Еще раз скажи пока-пока. Пока. Все. Всем до завтра. Пока-пока.